E, uh e... мы туда будем принять? <laughs> приложение эффект кто еще участвует скикроси кто еще участвует а кто еще участвует еще один Скажи, пожалуйста, что это за, рев... за, соревнования, сколько они вообще традиционные, и кто здесь принял участие? В этот прекрасный солнечный день, в середине весны, решили любить всех и организовать фестиваль зимних экстремальных видов спорта. В Чернигове зимние экстремальные виды спорта представлены двумя дисциплинами, в принципе, и существует всего популярных две дисциплины. Это горные лыжи и сноуборд. Мы решили организовать это соревнование максимально, возможно, поздно по времени, чтобы дать спортсменам возможность дать свой максимальный уровень, который они выработали, получили за год. Действительно, ребята катались в этом сезоне почти что каждые выходные. Зима нам в этом году дала такую возможность. И действительно уже можно даже говорить о том, что в Чернигове этот вид спорта прижится. Но все-таки тренироваться, то есть наверное, площадка, да, где могут заниматься сноубордисты? Только, Только Но здесь? Чуть-чуть вот, назад, и... Потом... а то... Про... Достаточно рекомфортно. комфортно здесь для на самом деле была возможность у многих спортсменов, конечно же, посетить горизонтальную где действительно упор идет, больше отдых, То есть спортсмен не ну, заботится, скажем, о том, как зайти на горку, потратил силы. Вот. Но у нас, в принципе, все равно мы радуемся, что во многих городах нету гор. А у нас есть такая гора, и, в принципе, почти рядом с центром, что как бы позволяет ребятам без особых сложностей, финансовых сходов проводить здесь время, кататься, заниматься своим любимым делом. А соревнования вы попытались оттянуть, но вот погода такая да, достаточно теплая, не испортила всю организацию? Я смотрю, снег, снег носят. Но, вот, да. вот. Ну, как бы, опыт предыдущих годов дал нам... Понять, что в принципе зона, которая нас интересует, это именно правая часть этой горки, которую мы используем для дисциплин с Лалом и БГР, находится в тени постоянно, что задерживает снег вплоть до конца марта. Вот. В этом году действительно все-таки был плюс небольшой. Вот. Из-за этого ребятам пришлось очень хорошо работать. С самого утра им приходилось носить снег из леса. Некоторые из них охрипли даже. Вот. Но как бы, как вы сейчас видите, уже все готово для соревнований для серьезного уровня. Каким образом ребята соревнуются между собой? Какие-то классы есть по возрасту. Или как на самом деле, как бы у нас очень ли, либеральный вид спорта. Мы как-то у нас нет раздела на возраст, потому что в этом нет смысла. Некоторые спортсмены, которые младше, на самом деле, катаются. На очень хорошем уровне. И действительно можно сказать, что в этом году уже все ребята действительно обладают уровнем, которые позволяют участвовать в этом соревновании. Что касается, в принципе, слова «соревнования», то к нашему спорту он имеет косвенное отношение. Потому что на самом деле сноуборд и горные лыжи – это больше отдых. Просто ребята общаются, ребята обмениваются опытом. Младшие учатся у более взрослых. Соревнования это всего лишь как бы, чтобы зрителям было интересно. Сколько всего участников? И будут ли какие-то там вузы или что-то так, такое? Можно сказать, что спонсор? Так, Спонсоры, да? Спонсор нельзя? Спонсор нельзя. Всюду участвуют. Хотя бы пример. Uh -huh. а, такое... В этом году приняло участие 15 человек. А, это суммарно 13 человек в сноуборде и 3 в режиме. А, да, да. Хоть мы, в принципе, организовываем этот фестиваль своими силами, но есть люди, которые поддерживают нас, которые будут выделять в этом году резинам непосредственно касящихся всего борду. Ребята, в принципе, призы уже увидели. мы сразу загорелись глаза, и мне кажется, это хорошо отразится на качестве соревнований. Хорошо, спасибо. Итак, спортсмены, последний раз спускаемся, соблюдаем последнего участника, готовится. Я тут же, да? Экстрим Хаус. Расскажите, пожалуйста, как давно вы занимаетесь вот таким вот экстремальным видом спорта? Почему такой? Три года я занимаюсь этим видом спорта. Случилось это так, что в один прекрасный момент мне захотелось купить доступ. Встал, попробовал, понял, что мое. Где тренируетесь? Есть ли у вас там у нас в Славутиче одна маленькая-маленькая горта, ну примерно вот чуть-чуть маленький спуск. Мы ставим перилку и все. А чаще мы ездим в Чернигов, на Любич, в Неданчичи кататься. Ну и когда повезет, Буковель Драга, брат. Хорошо, в соревнованиях, в соревнованиях где-то участвовали таких? Uh, нет, я более выступаю как спонсор вот, обычно. Uh -huh. uh -huh. А сколько лет вы уже занимаетесь? Три года. Вот, а расскажите мне, за сколько вообще, сколько требуется времени, чтобы научиться кататься вот, на такой вот uh, Я бы поделил категорию людей все-таки науч... для того, чтобы научиться. Uh, есть uh -huh. Uh -huh. люди, которые буквально за полдня встают и начинают uh -huh. нормально кататься. Uh -huh. А есть некоторые, которые съездят на Буковель не один, второй, третий раз, но как говорится, кому-то дано, кому-то не дано. Хорошо. А все-таки вы любите зиму? Полюбил. <сíquen> полюбил. <сíquen> Я полюбил зиму, снег и горы. Mm -hmm. Летом у меня другие немного увлечения. Я катаюсь на вейкборде. Та же самая доска, только за моторной лодкой на воде. Это для меня отдых просто. Скучать дома, это неинтересно, это никому не нужно. Где спортсмен еще готовится? Все готовы? Сталовлены, засчитаем. Можно сделать чуть-чуть громче еще микрофон, <сёк> не всем слышно. И если <сёк> можно чуть-чуть <сёк> вынести ближе к центру. Потому что, мне кажется, вас закрывает дерево просто звук. Так, а теперь слышно? Слышно? Итак, участники готовятся. Итак, следим за малышкой Максима. На старт, внимание, марш! нападение сегодня. Байдаков Виталий. Спортсмены готовы? Так, а где Максим? Максим Итак, слышно меня? Смотрим за моей рукой. На старт, внимание, марш! Сидим за рукой. На старт, внимание, марш! Вот уже случился первый ну, старт. Нет, Внимание, марш! А по Ренская и не проходит, остальные а ребята встретятся в финале. Итак, напоследок в этом туре остались самые. Итак, наш гость из Славутича уверенно продолжает участвовать. Thank you